et omnes Рожній контроль за допомогою зв'язку з тим, що у нього відібрали е, працівники, дає посвідчення водія, і вже е, з того часу пройшло півроку, як в нього відібрали. Чотири є постанова суда от, 14 лютого 2013 року, в якій сказано накласти адміністративне стягнення за по такій то статті е, у вигляді штрафу розмір 255 гривень доход держави, але він приход, І я хочу, щоб ти так. сам лічно розказав все, що тут, було о, далі. В 28 января, е, десь там вечором 6, 6 часов е, я переїхав на переїзд, а після того, коли, коли вже ну не знаю, там 20 метрів е, був, е, чули вже звук і що закри, закри, закриває. Е, Тобто, коли і, ти переїжджав, приїзд ще не горів. Э... Ні, взагалі, свидетель, мой кум був. Ну він закривається. Э, да, да, а ну естественно ти ж не міг переїхати, коли закритий шламбаус. Э, коли вже горіли лампочки, я то сказав, що горил, уже, уже горели лампочки, та, і, і я переїхав. Я одразу пере... сказав, що точно що не лампочка, і все, Ну, не біда, казали, бо тому що там є якась э, Ну камера є там. И сказали, что камера все видели. Но и они, на суде, ви, ви, камеру показывали тебе? Да ничего не показывает, конечно, что нет. Три вот. человека дальше? Был. Дальше суд, да? Дальше казали, что протокол напишет. Сказал, ну, что давайте пишется. И, я подписал. Ну, я туда написал еще, что это не так было. Это я, я сам туда писал. И вообще это э, э водитель вот это. Это, да, это. Сделали, дали и, и право, забрали. забрали. И казали, что на суд надо будет, будет идти, будет повестку. Ну, ничего не было. А вообще на копию, копию на протокол не дали. Но... Вообще даже копию протокола не дали? Не дали. А ага. я, я сам не просил. что но я, я, не знал. Я не... 20, ты пришел в суд, забрал постанову суда. Да. Ты Казали, побачишь... что надо заплатить чек. Это... 25... 25. 255 гривен. надо идти до ГАИ. И там уже дают право. Я заплатил. Я пришел до ГАИ. Тут есть чек. Но там никто не был. Чекали через час. Никто не был. Мы... Ну, это человек, кто надо, то не, не был на штраф. Не знаю, что. В uh -huh. другий раз прийшли, Там уже був чоловік, казав, що він уже третій раз, тут никто ніколи нема нема. Або ти не, не, мож... ти не помнишь, как фамилию этого человека? Нет, не, не помнишь? Нет. Не. Я понял. Ну хорошо, що, і що, И ти показав їм постанову суду і квитанцію, да, що ти заплатив? заплатил? Да, пришел начальник, не, не то, кто. Начальник. Но, на штрафи. ГАИ. Начальник ГАИ. и, и я показал ему ага. этот документ, а он сказал, что это невер, неверная, нереальная не цена. Э, это... Решение, да, не та сумма стоит. Да, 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 это э, не такая сумма, что минимум, або максимум. А он сам сюда написал, что это, это э, минимум 830 и а, он сказал, рублей. что решение <свят> неправильное, да? Да, и эту эта цена надо. Ну сумму переделать надо решение, он сказал, надо, да? Переделать надо решение. Ага. И такой сумма. Да, это, Какого, это реально. Такую как он, он поставил. Прочитал. То есть 800 или 830, 830 или, да. или 1190. Ну, да. Понятно, понятно. Ну, короче, он сказал, что неправильное решение, да? Да, и надо идти обратно. в третий ну, раз сказали ну, тоже, что я уже тебе объяс, объяснял, что я говорил, тебе уже вчера. Ви одкуди казали, що, що добри. О, Добронські, Добронські не розуміють. Я прийду в Добро не, не знаю, що там буду зробити. І, і такий, Ну, голос наверх, знаєте. На повишених е, тонах, да, тіпа, говорили, що тіпа, ви <талізькі>? не розумієте з Добронським. Тіпа... Ви, ви скільки разів що хочете приїхати? Я сказав, що треба йти на суд. І перезділити. Переділити рішення суда. Да, да. Ну хорошо, а, конечно, спасибо, спасибо, Федя, За інформацію. Именно дивись, що. дивись, ми будемо в понеділок їхати до цього судді. Поїдеш з нами? Е, да. Не до судді, а в районний гайд. Ми будемо конечно, розбиратися, конечно, постараємося конечно. тобі в чомусь допомогти, в чим зможемо. Добре? Добре. Фейдера, який звернувся до нас з допомогою повернути свої права. Ми зараз звернемося до працівників желізної дороги, щоб якщо можливо, щоб закрили і відкрили цей переїзд, щоб ми переконалися, чи дійсно він зміг нарушити. Зараз ми побачимо, як працює цей переїзд. Я думаю, що він би не встиг проскочити такий, такий розмір великого переїзду цього, тому що ну, за перший би він переїхав в шлагбаум, але вже за другий він я думаю, що не встиг би. Ну, Ще є свідок по справі, який стверджує, що вони проїхали тоді, коли вже загорілося світло, коли вже вони почули ззаді, що, що пішов дзвіночок. Я з гаїшниками мала таку і, і маю до тих, простиня, Господи, що я їх взагалі бачити не хочу. У мене закривається шлагбаум. Тільки е, на переїзд проїхав у мене Жигулі, і у мене закривається шлагбаум. Єстественно, він вже не бачить того. Що шлагбаум закривається, значить він їде далі, бо він має право їхати. він вже не буде Звичайно, стояти покинути. Е, так. переїзд. шлагбаум у мене вже, а там стоять гаїшники. Шлагбаум у мене вже закрився, звідти летить крутий джип. Вони зупиняють джип, приверствують, уклоняються, а цього жигуліста починають, да. бо сюди наїхати. Ну, тобто, йшла Жигуль це. їхав, що йому Йо, можна було їхати. Жигуль їхав, да? Да, та того, значить, старика, там старий катамет, а джип якийсь значить, на закритий переїзд, на, да? Да, він вже на закритий приїхав. Він і вони вже ще втро... установили його і поздоровували. Він, він, він чуть ще й не збив того самого. так що... Про міліцію і про все остальне. Скажіть, як... будь ласка, а часто вони знають тут стояти? Часто. Постійно. Більше так? ми таких От їде мадяр, ви теж можете постояти, наш один не зупиниться. Мадяр їде при відкритих шлагбаумах, він зробить у мене перед стоп секундну зупинку, убідиться, що воно не мигнуло, і тільки тоді трогається. У мене стоїть Мадяр перед шлагбаумом, значить, у мене відкривається шлагбаум. І поки не, не почне, перестане зовсім мигати світлофор, значить він не тронеться. Но нашому я тільки палець ставлю відкривати. Значить, він вже під, під самий шлагбаум летить. Зрозуміло, дуже вам дякуємо. За дякуємо гарно, що ви нам уділили. со всеми делами, со всеми документами. Ну, расскажите кратко зрителям, Но, что там, как. Я думаю, что мы сейчас встретимся с руководством данного подраздела, потому что есть многие вопросы по этой исправе, по тому, да, чтобы помочь человеку. Я понимаю, что просто это беспредел, который у нас творится, он просто не имеет границ. Поэтому мы здесь и постараемся сегодня сделать все, чтобы человек отсюда уехал со своими водительскими посвящениями. Но я думаю, весь разговор, который будет происходить у представника, мы еще не знаем, кто именно подъедет, Все, будет, все будет подписано, все будет записано, точнее на средства видеосвязи. Я надеюсь, что у нас всех примет. В противном случае мы просто туда не пойдем. В противном случае мы сразу пойдем в прокуратуру, в ВВП. У нас достаточно информация, достаточно необходимых документов для того, чтобы пресечь данные противоправные действия. Короче, смотрите. Мы сейчас пообщаемся, мы увидим результат, а потом уже примем решение, что мы будем дальше делать. Okay. Если инспектора сразу же вам дадут документы, примут все как положено, у вас есть оригинал, да, нас данные все есть, мы потом выйдем и обсудим, что дальше будем делать. Классно, да? Okay. Так, так, так. В связи с тем, что у нас завернулся а вы уже его смерти, показал всю необходимую информацию, пришли два раза. Mm -hmm. Первое наше. Ну, я так тоже разобрался. просто тоже разобрались. Мы разобрались. Все. Это же на нашем приходе. решение смешной партии, да? Но да. это не вам судить. Ну, 124 статьи Конституции говорит mm -hmm. о том, что вы ее должны выгнать. Вы ее не выгнали. Вы ее не выгнали. Вот мы сюда пришли, мы имеем цель забрать водительское посвящение. Так. И сегодня можно сказать команды а -а -а. и выяснить по данному вопросу, почему она не выполнена, почему человек уже больше термина, которые э, дан законодательству, дал законодательство, это... да, да, а, а, а именно 1086, оригинал постановил. То... Я вам могу дать копию, может, как он сверит оригинал. Да, конечно какие-то написаны. Правильно. Дело в том, что судья принял решение. Так? И у вас был термин обжалование 10 дней. Его никто не обжаловал. Ну что, его именно Посмотрите, посмотрите когда было сделано. Было 14 лютого 2013 года. Если решение суда, вы должны его принять. В крайнем случае, если вы подаете какие-то документы, насколько ясно, если у меня какие-то ситуации, проходит время нет никаких решений, я сам иду узнаю это уточнить. Потому что как положено, то я как сам уточняю, у вас здесь есть суд. В данной ситуации вы отдали дело в суд, когда вы отдали, вы отдали не 14 лютого вы отдали через 5 дней, скорее всего, после того, как были разобраны документы, максимум. Ну, ну, надо вам... посмотреть когда Можете очень... посмотреть, но однозначно в течение 10 дней было решение суда, а вот 14 лютого было... А Да, может, 10 дней. Ну, в среднем, от 10 дней еще. Вот мы можем даже приблизительно узнать, когда вы подавали, даже и все. Но сам факт того, что данная постанова суда не выдана вами. Вы знаете, что в Галиповом Библии я вот вам открою сейчас Конституцию, в которой конкретно сказано, что никто не имеет права обжаловать решение и какое бы там... данное постановление все будет Судебное решение... Для ответственного реагирования. Судебное решение... Слушайте, судебные решения. Я, я вам говорю тоже, вы тоже Хорошо. я не договорил, а не перебивайте. Ну и что? Ну и что? Я вы что? вам первый прочитал. Что вы прочитали? Что вы прочитали? Я вам читаю постановление. Я вам, я, я вам читаю же, говорю, что? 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 Да что Я читали? вам читаю закон, конституцию. вот 14 числа было решение. 10 дней назначения. Чтобы что? да вы его скажете. Да вы его не расскажете. У нас решение суда оригинал на руках. Видите? Послушайте, знаете, нас, как граждане убили, это не волнует. Есть законы, есть конституции, которые должны виконувати. Если вы ви их не виконуєте, ви статті, 1005, не, вы должны их повидать. Согласна. 364 статье 105 это причина служения полномочий. Нет, ну может поставить вопрос по-другому. Вы отказываетесь выполнутый постанову суду. То есть людина заплатила штраф, який винесений.

Мы быть И повышаете старыми. голос. Мы не, не повышаем, сейчас вы повышаете, повышаете. Я повышаю. Да, это хорошо, я повышаю. Ну ладно. Еще я повышаю. Вот это что видели? Ну, Смотрите, ну, ситуация хорошо. в том, мы не пришли сюда конфликтоваться. Мы сюда пришли -то для того, чтобы разобраться с данной постановкой. А. Все. Разобраться, это сделать разобраться. сегодня. В противном случае все это дело набирает оборотов. Мы этого показываем. Вы знаете, что мы можем это сделать 2的人, очень хорошо, профессионально. Если судья неправильно, принял решение, вы разбираетесь сами, но в данный момент вы должны выходить. Вы будете расскаровывать по самому области, потому что я вам это И на вы вы принимаете даже первое решение? При чем здесь... Смотрите, есть постановление, вы должны его выкинуть, потом и делать. Мы, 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 Все, доброе, мы, мы ждем, чтобы человек получил, пускай подпишется за документы. Человек, смотрите. Согласно постановлению номер, сейчас скажу такой, 1086 про выдачу пеночасового посвящения, знаете, три месяца. Все, что слышит трех месяцев, это уже нарушение законных прав человека, согласно. В течение трех месяцев ну, надо было задать. По не было постановления. Напишите запад на суд. Пускай конечно. пускай будут камеры. Ну, не, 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 не ну, пишем постановление, дайте, просто. В основі суду визнати винним та накласти адміністя за статтею 123 частина 2 руху у вигляді штрафу у розмірі 255 гривень до продажа. Постанова може бути оскарджена mm -hmm. І ще mm. Ну так, да, я що говорю, що не вірю.

Сейчас заявление тогда напишет. Он? Mm -hmm. Ну, есть вопросы. Все как по процедуре, не надо пускай Он должен сегодня посмотреть. Все, не, нарушение, не нарушение. Потому что два месяца перед этим находится, это улучшение. Да, я понимаю. Если что так. не на то, то Это грубое улучшение, mm -hmm. вы сами понимаете, что так нельзя. Ну, no, так нельзя, это тоже не нас связь. No, он когда первый раз пришел. Но он говорил нам, что Три раза уже приходил сюда. Ну, два раза, не знаю. Три, ну, раз, три, два три. раза. Два раза, да, три Может, один, может один, да, да. да, может быть. Да, может быть, за него, всем объясняли, что так, того надо верить. Он сам сказал, что данный судья находится в депосте. у э, меня есть. решение не Здесь никто, вот здесь меняется, лично Что ты протокол. Протокол. Копия протокола. За что? А Это не так было. Котом. Ну и он написал, что это не так было. Порушения не было, не было доказательств. Ну, понимаю. Вот и все. Ну, что надо да? еще раскручивать, что это, ну, тоже это тоже и... по Я, а? я вам объясняю, что вы знаете, что 251 статья, если это серьезная статья, по которой могут решить, то здесь обязательно, здесь Извините, у ваших сотрудников все а нет, глаза, они не могут. Да? Здесь нет, нет, все. Фото и видеофиксация, все. Я... И нет, все. Я... Если этого нету, нет, нет. то почему нет. Причем там указано в свитках сперва витник и Второй, я не знаю, Это тоже да. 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 А А как он может быть Он не может выступать таким он не может выступать в качестве свидетеля правонарушения и правопорушения и всего остального. Там написано, кто может быть выступать. Там нет такого понятия, как заинтересованные лица, такого вообще понятия нет. Но написано, что не может выступать в ярости свидетеля. Все, здесь заявка. Да, заявка. Вот там надо было Не, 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 пишешь, пишешь, пишешь. Наложенное мини-посвечение водия.

Сделай меня уж вообще. Оригинал это мне. Ну, я оригинал, нужно поменять у вас. Копию ты себе сделал? Да, да, да. Есть. Есть оригинал, оригинал есть, копия есть. Нет, нет, поэтому... Правильно? Он должен получать права. Ну что, друзья, только что мы вышли с кабинета, мы общались с начальником данного подразделения. Вот. То, что мы хотели, мы получили. Мы получили обратно по водителя. Человек отримал обратно все теперь он может спокойно управлять своим транспортным средством, которым был позбавлен э, больше двух месяцев вне срок. Спасибо за все. удачи. Спасибо за правда, Ой. Ничего. <с Я это поделал.